На тот момент в год приблизительно в месяц это 2000 долларов. Чтобы понимать, в Киеве средняя квартира стоит 500 долларов. По этой цене вы его арендовали. Дальше. Вокруг этого дома, вот тот маленький участок, который вы говорите, занимает 3 гектара. Много людей здесь может получить 3 гектара в этой в Межигорье? Я думаю, что не очень. Дальше. Вы говорите, что у вас только этот маленький участок. Мы Давайте сока, я посчитаю. Я ловлю на слове. Ловлю я на слове. Я закончу. На слове ловлю. Хорошо? Хорошо. Записываем. А если не три гектара? А, подождите, стоп. А я вам задам вопрос по этому поводу. Смотрите, очень просто. Смотрите, Виктор Федорович, расследование по этому делу есть в Украинской правде уже больше месяца. Вы не реагируете никак. Дальше, 140 гектаров, которые вокруг этой земли, они куплены через фирмы, которые связаны с вашим сыном Александром Януковичем. Об этом тоже есть расследование. Дальше, вы сказали, что вы купили этот дом за, кварти... за те деньги, которые вы продали квартиру. Это вранье. Потому что те деньги, которые Мустава. вы указали за продажу, я продолжу Мустава. за продажу квартиры в своей декларации, Хотя вы указали 3 правда. миллиона Можно долларов. 3 сказать. миллиона гривен. Но на самом деле вы ее продали за 30 миллионов своему однопартисту Сергею Клюеву. Вот эти все частности меня интересуют по одной простой причине больше. Если вы на себя, если вы не готовы выходить и открыто говорить, что да, это Нижегорье, оно мое, вы приглашаете только Савика. Поверьте мне, здесь сидит очень много журналистов, которые готовы приехать к вам и увидеть, что вы строите, за сколько вы строите, какая там территория. Если вы открыты, пустите журналистов, но ответьте на один вопрос. Почему вы все время ссылаетесь на правоохранительные органы, которым вы не доверяете, на суды, которым вы не доверяете, в том, в том вопросе, который касается лично вашей собственности. Почему вы не от, открыто не говорите, за сколько вы купили, почему есть фальсификации декларации, почему эти все земли, которые куплены, они куплены на фирмы, связанные с вашим сыном, и почему вы все-таки, в конце концов, извините, вы премьер-министр, вы чиновник высокого класса, вы ушли, вы с собой забрали этот дом. Вы, если, если занимаетесь, называете себя лидером партии. Многие здесь люди могут получить 3 гектара или даже 5 соток на этой территории. Нет. У вас была квартира Салит, в Киеве. Я могу да. возражать? Времени Конечно. слишком много, Места, он у меня забирает. Ты говорите. Да. Нет, Это он же мое не время. Он, нет, нет, нет. Он... У нас же демократия. Нет, нет, ваше время не трогается. У вас, а... ваше время только когда вы говорите. Да. да. А, хорошо. Тогда я... Тогда продолжаем. Тогда один вопрос. <свят> Тогда один вопрос. Скажите, когда вы, если вы такой открытый, вы так, вы идите на президентский пост. Я хочу знать, правда, где вы живете, сколько это территории. Пригласите, вот я, вот Чаленко, вот много журналистов, которые согласны прийти к вам. Покажите это, Савик об этом не напишет, он телеведущий, я напишу. При чем тут это? Чаленко я... напишет, но пригласите, будьте открыты. Глусатва, вы... я тебе открою один секрет, телеведущие умеют писать. Это но первое. ты никогда не пишешь, они а журналисты. Второе, журналист. я там был в качестве гостя, а не журналиста, совсем другое. А пригласите нас в качестве журналистов, а не гостей. <смех> <смех> Хорошо, я... я Я отвечу очень коротко Я не знаю, как эта песня называется С, э, с украинской мовой спевается Сам пью, сам гуляю, да? А далее что там? Сам сам пью и сам лягаю, да? Это мой друг, друг Мусафа, все рассказал о том, как они подходят ко мне творчески, понимаете? Сами все пишут, сами все придумывают, расследуют и рассказывают очень красиво. Художественно оформляют. Ну, хорошо, тогда э, господин Наем. Господин Наем. Я понял, что вы мой недруг. Если не друг, значит вы, вы мой недруг. Но я к вам хорошо отношусь. <связываю> Мустафа, что нельзя? Не ну можно? что нельзя? Ректор Федорович, послушайте. Ну, вот один Стоп, валит. Спокойно. Мустафа, это реально, это правда. Ну, про это хорошо, один вопрос: то, то, Сарик, что ну, ты то Мой слушай. коллега и работаешь со мной в одной редакции, не дает Есть вопрос, по которому вас обвиняет вся власть. Но, а вы оппозиция. Ответьте это день, а на этот а это вопрос: не почему вы не отвечаете открыто? Правда ли, что эта земля принадлежит фирма, связанная с вашим сыном? Правда ли, что там три гектара? Правда ли, что вы сфальсифицировали свою декларацию? Пригласите ли вы туда журналистов? Но это же элементарный вопрос: ответьте, да или нет. Вы лидер политической партии, я хочу, чтобы вы были президентом, если вы такой открытый. Учитывая то, что вы такой большой любитель правды, пойдите к генеральному прокурору, которого назначила эта власть в 2005 году, и задайте ему вопрос. Они изъяли все документы, и они имеют право, Пускай фа. Пускай фа. право сказать, что правда, а что неправда. Я вообще-то не собираюсь перед вами оправдываться. Ни в чем. Да. Но ну, вы знаете, э, перед вами лично позволю себе не оправдываться. А вот знаете. перед народом в обязательном порядке.